Привет, кошелешечка. Я вот такие гулял в лесу и такие странные звуки услышал. Какие, кошелеш? Вот такие вот. Я сейчас их изображу, поскольку я уже подстроилась изображать ваши звуки и говорить, как вы. Так вот, делаю оно как-то вот так. Кошелешечка, ты хочешь узнать, кто это такой? Кто такие звуки издает? Да, я очень хочу узнать, кто оно такое и откуда оно взялось, потому что я его искал, а так и не нашел. А очень хотелось бы узнать. А хочешь, я тебе сейчас хотя бы расскажу пока? Может, даже покажу, кто это? Давай. Хорошо, сейчас мы с тобой рассмотрим, а потом ты, наверное, хочешь нарисовать ту... Конечно, я хочу нарисовать. Ну, хорошо, давай пока мы посмотрим, а потом нарисуем, хорошо? Хорошо. Посмотри, кошелешечка. Это птичка. Это она поет такую песенку. Смотри, у каждой птички есть перышки. Тело состоит из клюва, вот он. У нее есть глазки. Все это находится на голове. У нее есть крылышки. У нее есть хвостик. Но эта птичка не слишком большая. А есть что, большие птицы? А есть большие птицы, но о них мы, наверное, поговорим в другой раз. Вот скажи, хотел бы ты нарисовать похожих птичек вот, или научиться рисовать, вот как вот эта птичка? Эта птичка называется иволга. Ух ты, как интересно. Нам понадобится альбомный лист бумаги, гуашь и кисточки, палитра для того, чтобы смешивать краски и делать новые оттенки и новые цвета. Вода, кисточку, резинка и простой карандаш. Будем рисовать птичку с прорисовывания ее тельца. Затем нарисуем клювик, прорисуем глазик, выделим животик, нарисуем лапку. Чтобы птичке не было скучно, мы нарисуем вторую птичку. Прорисуем глазик, нарисуем клювик, выделим животик, нарисуем лапки. Что-то не хватает нашим птичкам, а не хватает им крылышек. Прорисуем крылья. Птички в воздухе просто так зависают, только когда летают. А наши птички сейчас не летают. Значит, мы нарисуем им опору. А именно веточку. Для того, чтобы веточка была объемной, нарисуем ее двойной линией. Поскольку на улице весна, начинают распускаться листочки, мы с вами нарисуем тоже листочки для большей реалистичности рисунка, для сюжета. Листочки можно рисовать приблизительно вот так. Ну вот, контур наших птичек готов. Приступим к раскрашиванию. Птичку раскрасим розовым цветом. Закрашивать будем всю птичку, крылышки, хвостик и все остальные детальки на самой птичке прорисуем потом дополнительно. Перед тем, как набрать краску, кисточку желательно увлажнить, лишнюю воду убрать. Сделать это можно об край банки или стаканчика.
которой налита вода. Животики птичкам. Почему-то мне кажется, что это будет очень красиво выглядеть. Раскрасим желтым цветом. Цвет краски предлагаю взять ярко-желтый. По-другому я для себя его называю лимонный. Если присмотреться к цвету, он действительно похож на цвет кожуры лимона. Краски желательно накладывать так, чтобы краска одна на другую не наслаивалась сразу, потому что может слиться и растечься. Желтой краской можно также нарисовать клювики, а потом сделать контур. То есть подрисовать, придавший объем. Теперь сделаем другую птичку цвета более, ну, такое, думаю, синего может быть. Очень похоже на цвет василька. Накрашивать можно, не волноваться, все, потом все, что надо, прорисуется, потому что контур, даже накрытый краской, он все равно будет хорошо виден. И никаких проблем не составит его обрисовать. Сейчас, пока птички будут подсыхать, чтобы все остальное на них дорисовать и прорисовать, мы нарисуем с вами веточку и листочки. Теперь берем коричневую краску, излишки убираем о край баночки и рисуем веточку. Лапки, нарисованные поверх веточки, тоже можно пока закрасить, потом прорисовать их черной краской. Их прекрасно видно на эскизе. И без труда их можно будет нарисовать. Для того, чтобы нарисовать листочки, у нас все-таки на улице весна, мы смешаем чуть-чуть желтой краски. Смешаем зеленую краску с краской желтой. Получится такой свежий весенний цвет листвы. Лишнюю краску берем с кисточки и
обрисуем листочки, нарисованные заранее. Если захотим, нарисуем дополнительные листочки. Даем нарисованному просохнуть чуть-чуть. Для того, чтобы рисунок сделать более реалистичным, возьмем немного голубой краски и чуть-чуть белой добавим. Нанесем на листочек и сделаем слегка размытку. Рисовки листочков, чтобы они выглядели более реалистично, мешаем чуть-чуть черной краски и зеленой. Получается темно-зеленый цвет. Прорисуем, взявши черную краску, прорисуем глазки и нарисуем лапки. Для того, чтобы сделать контур птички и придать ей более объемный вид, мы смешаем розовую краску и немножко черной, и также само синюю краску и немножко черной. Обрисовываем контур. Как видите, цвет получается чуть-чуть потемнее, и поэтому сам контур, крылья будет достаточно неплохо видно. Так обрисовываем в районе животика вот тут. Можно прорисовать вот так. Это как перышки.
дополнительный. Точно так же сделаем со второй птичкой. По краям прорисовываем перышками линии такие. И возле краев тоже прорисовываем. Получается такое оперение интересное, своеобразное. Для того, чтобы сделать такое же похожее на животики, мы возьмем более такой темный цвет, желтый. Для себя его называю кукурузным, потому что мне напоминают кукурузные зернышки. Прорисуем животик и клюв. Можно животик разрисовать другими линиями, вот такими, например, волнистыми. А можно сделать их так же, как на теле. Это дело фантазии и вашей умелости. Клювик, кроме основного контура, тоже желательно вот такими линиями пройтись. Соединки его тоже желательно было, потому что разделить. Вот так, вот, больше правдоподобности. По желанию можно его ввести в контур темным цветом, серым или черным. Серый получается, если смешать белую и черную краску. У нас птички после прорисовки. Теперь я хочу нарисовать солнышко, чтобы нашим птичкам было теплее, светлее, и чтобы рисунок обрел сюжет. Также желтой краской мы нарисуем серединки цветочков, так как весна на улице. И скоро все зацветет. Чтобы украсить рисунок, мы нарисуем солнце желтой краской и прорисуем серединки для цветочков, потому что на улице весна, скоро все зацветет. И для красивого внешнего вида, для настроения хочется нарисовать цветы. Можно также для сюжетности рисунка добавить красивые белые облачка. Для этого, соответственно, надо взять белую краску, потому что фон у нас сделан голубой. Взять белую краску и волнистыми линиями прорисовать облака, для того, чтобы они были объемные. В середине рисовать весенние цветы мы смешаем немножко розовой и белую краску. И получатся такие весенние цветы. Что-то очень похожее на яблоневый цвет. Рисовать цветочки будем такой вот круглой формы практически, как цветет яблоня. И так все цветочки, круглые лепесточки. Реалистичности цветочков обводим контур более насыщенным розовым цветом и делаем такие прожилочки
для цветочка. Линию проводим. Цветочек получается более живой. Цветочком. Так они будут больше похожи на настоящие цветочки. А также, как последний штрих, сделаем более ярче наше солнышко, и оно будет более объемное. Вот его надо более темным цветом прорисовать, более насыщенным. Так вот. Вот так, когда мы прорисуем, оно будет более объемно выглядеть. И ручки тоже можно вот таким темным цветом насыщенным прорисовать. Будет выглядеть совсем по-другому. Приблизительно как-то вот так вот оно должно получиться. В принципе, наш рисунок закончен. Вот что получилось. Кошелёша, принимай работу. Тебе нравится, что у нас получилось? Эти птички, они такие классные! Они такие же кругленькие и маленькие, и очень яркие. Мне они, очень сильно нравятся. А тебе интересно будет в следующий раз нарисовать какие-то других птиц? Конечно, мне это интересно. Мне интересно совершенно все. Слушай, добрая человечиха, а можно я заберу этих птичек себе? Можно, конечно. А что ты будешь с ними делать? Может, я захочу к своим родным на свою планету съездить как-нибудь. Ну вот, хотелось бы им потом показать. Может, ты еще их и научишь, как это делается? Ну, может, я их даже когда-нибудь сюда привезу. Может быть, мы, наверное, были очень рады их тут увидеть. Я бы тоже этого хотел. Думаю, было бы интересно и весело. Я думаю, что когда-нибудь это осуществится. Я тоже так думаю. Ну, я заберу это, да? Ты, наверное, будешь искать опять что-то для себя интересное, чтобы потом задать вопросы. Конечно, да. Будет еще очень много всего интересного. Ну ладно, побегу я исследовать ваш мир. Пока, вечером вернусь. Пока, кошелешечка. Приходи, будем очень ждать.